Смотрите, какая скала. Кажется, она необитаемая. Или может быть обитаемая? Обитаемая скала! Там пещерный человек! Пещерный человек! Пробегай мимо, пещерный человек. Но скала шикарная. Еще один пещерный человек. Вот. Вот это даже рычит. А скала шикарная. Сколько их тут. Много этих пещерных зеленых человечков. Так, скала шикарная. Так. Как раз для тебя есть проход. Я там застряну. Застряну. Ну хорошо, спусти долой. Тихо. Я хочу пройти. Спусти, пожалуйста, у меня. Убегите. Совершенно серьезно прошу. А то застряну. Так, идем. Идем. Вот посмотрите, чья-то рука. Надо же. Даже кто-то здесь цеплялся за скалу. Последний раз, наверное. Так, пролезаем. Так, пролезаем. Да, пролезаем. Пролезли. Ура! Так, скала с этой стороны. Оп. Вот такой проход. Вот так над нами нависает. Здесь с этой стороны она темная. Да, ну видно, что это песочек. Смотрите, какой песочек. Точно морской песочек, точно дно моря. Вот, очень шикарный песочек. Воспоминания о морском пляже сразу же. Так что побывали мы на вершине дна моря.